Сын приглашается номер Александра Сергеевича. Грустная семейка. Давайте, выходите быстрее. Я признаю, что вы моя родная тетя. Так. Что же тетя вы культурная не растете? Что? Не распускаете язык. Помело. Ай, село. Оно же и в Африке. Село. Ты такая, ты же хамка и белорусска. Чего? И по натуре, ну, типичная силечка. Сама такая. Что же мы хотим городскую? Не пойму. Поешь. Ну и дела, сумасшедшая в лице бега. Ну и дела, замучила меня. Ну и дела, сумасшедшая в лице бега. Ну и дела, сойди с ума. Я поняла. Семья у нас небесного рода. Это мне сейчас, да? Это валиваться в гости. Что за